Доброе утро, 9 часов и 5 минут. В Екатеринбурге среда, 24 ноября. Казалось бы, ноябрь месяц, но, ребята, мы уже сейчас начинаем задумываться о том, что впереди Новый год. Да не только о Новом годе. Вот куча всяких интересных проектов, полезных для людей, стартует в городе. Понятно, что есть те, которые пришиты к конкретным праздникам, а есть те, которые внедряются, возобновляются. И об этом мы решили поговорить с руководителем благотворительного движения «Дорогами добра» Валерием Басаем. Валерий, привет. Доброе Валер, утро. привет. Привет, Ты у нас привет. давно не был, кстати. Ну да, я обычно у вас так зимой появляюсь перед Новым годом. Перед как ёлкой раз желаний. приезжаем. Да. Да, а тут мы решили поговорить о ремонтах одном проекте, для ветеранов Великой Отечественной войны. Помнится, затевалась такая инициатива, и мы ее в эфире обсуждали. Да. Расскажи, Значит, что это. Коротко расскажу. Значит, называется проект на самом деле «Ремонт всем миром». Я сейчас расскажу, почему у него такое название. Во-вторых, маленькая предыстория. Мы уже 9 лет работаем с ветеранами Великой Отечественной войны, с узниками и блокадниками в городе Екатеринбурге. Плюс в этом году у нас подключились Каменск, Нижний Тагил, Первоуральск. То есть у нас на сегодняшний день более 300 подопечных. Ну, там, по-моему, 320 подопечных у нас. Вот. И вот последние 2 года были самые актуальные. Ну, что говорить, да, пандемия. То есть у нас мы так в авральном режиме работали. И получилось так, что в это время мы очень активно зашли в квартиры, стали активно заходить волонтеры в квартиры наших пожилых людей, с которыми мы работаем. И вот мы там обнаружили некоторые удивительные вещи. Но первое, вот откуда родилась эта идея? Первое, это то, что мы обратили внимание, те люди, которые 10 лет назад были весьма активны, а проекту вот в этом году уже 10 лет самому вот работе с пожилыми, да, они пропадают. То есть они начали теряться из социума, да, то есть кто-то становится маломобильный, кто-то немобильный, это первая проблема. Вторая проблема, это, конечно, определенные социальные проблемы, с которыми они сталкиваются. Ну, розетки, лампочки, да, кухонный гарнитур поменять, переставить, тянуть диван там и так далее. И мы начали оказывать постепенно маленькую помощь, техническую, лампочки поменять, светильник купить и так далее. И вдруг обнаружили, что за большим количеством вот этих мелких проблем стоят такие глобальные проблемы, потому что там надо не просто вчера бабушка мы разговаривали, позавчера, вернее, мы разговаривали, про елку вспомнили, они собирались у нас, писали Дедушке Морозу письмо, и одна ветеран говорит, вы знаете, можно я напишу стиральную машинку? Я говорю, пишите, мы найдем, все равно кто-то это купит. И она говорит, говорит, у меня никогда в жизни не было. В жизни не было стиральной машинки? Я подсел, переспросил, я говорю, не понял. Вы, говорю, никогда не стирали машинкой? Она такая, как бы так не пришлось. И сейчас, надо технически посмотреть, есть возможность или нет. Она живет в 12-этажном доме, по-моему, на 10-м этаже. Ее постоянно заливают. Ее постоянно соседи заливают. Но она там стала что-то разбираться. Вот мы послезавтра к ней приедем. Позвонила и сказала, машинку, скорее всего, вычеркните, потому что у меня такая же конструкция труб, как у моих соседей, и, скорее всего... Будет заливать. Буду заливать соседей. И буду дальше стирать на руках. Вот, поэтому мы сейчас поедем к ней разбираться. То есть с такими проблемами мы стали сталкиваться, причем довольно-таки часто. А коммунальщики как-то эту проблему, но это же проблема дома. Ребят, да. Соседи-то продолжают это делать, потому что там надо разбираться более глубже. Я не знаю, я не знаю, я ж не могу сейчас людей конечно. в чем-то обвинить, да, то есть каждый живет своей жизнью, своя семья, своя работа там и так далее. Я, если честно про себя скажу, я своих-то соседей плохо знаю, в лицо, а тут чат появился домовой, я смотрю там фотографии в соседнем пристроенный дом, я этих людей в жизни никогда не видел, они живут там по 30 лет, мы ходим вместе, да, поэтому не могу предъявить претензии людям, потому что эти люди, ветераны, да, они потихонечку по этой причине, они обособляются, и по этой причине они исчезают. Поедем разбираться, будем со стиральной машинкой разбираться. Приехал к бабушке, одной ветерану, она вообще маломобильная, домой на улицу не выходит уже 6 лет. Опухли ноги, то есть у нее очень тяжелые, серьезные заболевания. Я говорю, у вас какие-то жалобы есть? Она говорит, вы не поверите. Заходите, говорит, на кухню, посмотрите на мои жалобы. Захожу, там такие тараканы. Ой-ой-ой. Я видео, плохо, что по радио нельзя видео, да, показать. Там огромнейшие тараканы, она не знает, как с ними справиться, у нее аллергия. И сейчас мы берем ее в ремонт. И, то есть это все постепенно нас подвело к чему? Да, можно искать крайних, чиновников, я не знаю, бизнесменов, кому-то определяют, родственников. Ведь все же спрашивают про родственников. Мы когда проект обсуждали, где дети, а где дети, внуки?
Ну вот смотрите, если мы говорим про 70 плюс, да, про 90 плюс, Разные да, ситуации 90 бывают, плюс, конечно. там у них дети, это уже 70 плюс, там 65, самим 70. уже помощь Они требуется уже сами некоторым, да. пенсионеры. Они уже некоторые из нас, как нуждающиеся, в пандемии у нас проходили. У подавляющего большинства фактически нет связи. Вот это, кстати, проблема нашей страны. Связи разорваны, вот в отличие там, от азиатских стран, да, посмотрите, там, или Кавказа, да, как там люди живут компактно, они живут там 3, 4, 5 поколений, живут все вместе. Мы сейчас фиксируем вот в наших домах, Одиночек да, много. одинокие, и вот они пропадают, они становятся невидимыми, и мы начинаем к ним заходить, родственников нет, детей либо нет, либо они очень-очень далеко живут, и дети уже сами не... Детям нужна помощь. Внуки, правнуки, если у кого-то есть, то у большинства потеряна с ним связь. То есть у кого-то есть, кто-то живет рядом с внуком, но их вот как раз небольшое количество этих людей. Вот. И у них, в принципе, все хорошо, то есть они не жалуются. Ну, то есть, я так понимаю, вот этот проект «Ремонт всем миром», он как раз направлен на помощь хотя бы в плане приведения жилища в порядок. Это для тех, это для тех, то есть у нас есть уже списки тех людей, кому нужна помощь, там кому-то нужно постелить ламинат, поменять половое покрытие, кому-то нужно сделать вот какой-то косметический ремонт на кухне, там, кому-то мебель нужно поменять. Мы пошли сейчас, вот я и в эфир пришел для того, чтобы... Волонтеры нужны. Первое, смотрите, нужны волонтеры, то есть те люди, которые имеют специализированный навык, да, то есть в строительстве. Второе, которые вообще хотят поучаствовать, помочь в проекте, потому что там есть много технической работы, там вынести старую мебель, занести новую мебель. Возможно, у кого-то есть, вот нам сейчас требуются там люди с газелями, да, то есть люди, которые будут помогать в перевозке. Нам требуются строительные компании. Я сейчас не буду в эфире говорить, но я уже пришел в крупные строительные компании, мы написали им письма, они сейчас рассматривают наше предложение, то есть мы обращаемся к корпоративным клиентам. Если у вас есть желание поучаствовать в таком уникальном проекте, а проект точно могу сказать, что он очень уникальный, потому что в России, если вы погуглите, в России вы точно такой проект не найдете, потому что браться за такие проекты люди очень боятся. А у нас же был в городе один человек, который ремонтировал, доброволец, который сам ремонтировал квартиру пенсионерам. Но смотрите, мы о чем сейчас? О том, что такая работа должна быть системной. То есть вот мы планируем, то есть что это будет не только в городе Екатеринбурге, да, такие проекты должны пойти по области. В перспективе такие вот елку, помните, Саш? Мы же фактически с вами начинали. Вот с этих эфиров. Теперь смотрите, елка везде. На елку приходит президент, да, сейчас все говорят, это уже федеральный проект, это уже все понятно. Да начинался он вот так, точно так же. Никто не знал, никто никогда не мог сказать о том, что он будет такой масштабный. В 2011 году на елке желаний почти на $1 миллион мы собрали подарков. Это было просто невероятно. В городе Екатеринбурге. То есть стоимость подарков, вот мы оценили, у меня списки до сих пор лежат, да, то есть невероятно, но это возможно. То есть в этом проекте то же самое. То есть мы можем собрать волонтеров, мы сейчас ищем партнеров, которые могут прийти, Куда и помочь. обращаться? Давай с этого. Первое, это сайт «Дорогами добра». Можно зайти на сайт «Дорогами добра». ДД-66. ДД-66.ру. Есть раздел «Проекты», связаться с нами по телефону. Можно там взять телефоны, можно там написать 213-05-31. Можно сразу сказать, как частное лицо хотите помочь, как организация. Можно приехать к нам в офис на Шарташскую, 21, обсудить этот проект. Вот. И этот проект мы будем делать публично. То есть мы сейчас заводим аккаунты, хотим показать людям в других городах, что это возможно. Объединившись, помогать, мы можем конечно. это сделать все вместе. Ну, друзья, те, у кого руки на том месте, те, кто хочет помочь И посильно, желание, кто-то, может быть, машиной помочь, кто-то стройматериалами, пожалуйста, потому что и цены тоже изменились за это время. Валер, спасибо, что пришел, рассказал об этом. Я надеюсь, с отчетами тоже будешь приходить в соцсетях еще. Спасибо. Посмотрим.